Когда фотокамера идет, это очень хорошо. На столе стоит посуда чайная, милый спрашивает, чего печальная. Ой, чучик мой, чуфанай-ванай-ванай, говорила тебе, милый, не гуляй с другой. Милый спрашивал, я ответила, ты с другою была, я заметила. Ой, чучик мой, чуфанай-ванай-ванай, говорила тебе, милый, не целуй другой. Вам запишем потом. А смешно таки бывает. Как хорошо в нашем столе, в моем доме, за моим столом. Папа, спасибо тебе, что ты жив. Да, и живи долго. Тихо, мне главное, что мои дети, моя компания, значит, у меня, значит, дай Бог, чтобы мы были всегда хорошие и всегда уважали один одного. Маленький, дружною, не знаю. Было у каждого здоровье у ваших детей. Это касается вот семейной старшечки, чуешь это? Дай Бог, все хорошо. Много еще раз говорю, спасибо, что ты жил. Ее куда прийти, это очень приятно. Да, приходим в свои стены и приходим домой. А так, как нема куда прийти. Да, это ваш дом. Витя, может, так, ну... Папа, у нас, кажется, своя семья есть. Ну, все, все ясно. Мне все это ваш дом. Это ваша квартира, все. Больше мне делать. Улыбаемся. Так, я прекратится мы рубрику. Со стаканом своем. А у Виктора, и он всегда такой, всегда хороший. Какой? Всегда человек. Домик на юге. Дай Бог таких людей больше. Пристань стоит над рекой. Милому другу о песне тихо играет гармонь. Верила, верила, верила я. Если в моем доме кто любит ее, гости и своя, что милый не любит меня. Любишь, не любишь, не надо. Я ведь еще молода. Время настанет, полюбишь, но поздно уж будет тогда. Верила, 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 верила я, но никому не поверю, что милый не любит меня. Белую розу срываю, красную розу дару, желтую розу разлуки я под ногами дарю. Верила, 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 верила я, но никому не поверю, что милый не любит меня. Красная роза свидания, белая роза любовь, желтая роза разлуки над лучшая с тобой. Верила, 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 верила я, но никому не поверю, что милый не любит меня. Годы прошли молодые, морщинки покрыли лицо, волосы стали седые, теперь нам не нужен никто. Верила, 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 верила я, но никому не поверю, что милый не любит меня. Где же карие очи? Ночи, где пел соловей, где живи карие очи, кто вас целует теперь? Верила, верила, верю, верила, верила я, но никому не поверю, что милый не любит меня. Маленький домик на юге, пристань стоит над рекой, милому другу о песне тихо играет гармонь. Верила, верила, верю, верила, верила я, но никому не поверю, что милый не любишь меня.
Витя, вот эту песню я была в санатории и пела, если можно, ну вот я спею, сегодня прочу. Да, она себе пела. Ну, хатас. Тут привезла я это самое туль термос и. Я встретила розу, она цвела, и ароматом была полна. Я эту розу сорвать готов, но побоялся ее шипов. Я утром рано в сад пошел, но этой розы я не нашел. Сорвали розу, замяли цвет, а этой розе 17 лет. Сорвали розу, замяли цвет, а этой розе 17 лет. Ой, роза, роза, я закричал, зачем тебя я да не сорвал? Я побоялся твоих шипов, теперь я, роза, на все готов. Ой, парни, парни, мой вам совет, не рвите розу. 16 лет. Наоборот, срывайте розы. Розы красивые, розы нежные, да. А эти розы вам всем нужны. Да, по другому вопросу. Ну, факт, что надо, значит надо. Это то самое, что взять и на старикам, ну, вот, нажелаться им денег. Им деньги, им здоровья, ну, главное. У них все есть, вот, более-менее. Давай снимай плечо. О, нормально тебя. О, дед Куляй. Реклама пауза. О, до дна. Хорошо. В рекламу. Завтра будет голова. Витя, завтра нам надо квас брать. Кислую капусту на вару с собой возьму. Уже будешь поедешь. Дед? Там... Ну, так надо дед с собой. Дед больше не пьет. О, Витя, зевнул. Иди папу пожалей, быстренько я сниму. Дали папу, давай. Скорей. Прищепка. Полоска белая и полоска черная. Ты полоска белая. Худенькая ты моя, что ты худенькая, а? Маленькая. Маленькая. Такой возраст показывает. Да. Не знаю, возраст. Она такая маленькая была, толстенькая. Красиво будет делать. Она красиво быстро. Ты что? Мисс Европа будет. Мисс Европа. А мне без разницы. Не, квартира красивая. Здоровенькая была, да, все остальное. Красиво-красиво. Хлопцы мои... Найдем кучеряво. Когда ей правильно. Была одна расческа у нас, а то будет. Не надо. Лучечка, это баточек. Вот с батьком привезли из Минска, и он так и сваляется. Так и у нас валяется. Значит, заберите. Не надо. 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 Такие смешные. Я? Витя? Ну что смешно, нормально. Ему что смешно пьяно, мы же пьяные тоже. Я снимаю. Так, Галька. Больше на что нам? Перестань, папа. Не, Ася, да. Ну вот, я тебе уже заберите мне. Валя, бери, ну вот, испортится. Ну, хлеб. Валя, ты не забыл. А у меня его, полетите, у меня его еще и его. Да, Резбачи, Юрин, ты мой, видишь, забирай. Галька, я дам, когда будешь отходить. А я тебя забираю, а ты не тащите. Так не, вот тут положи. Да, ты забирай, не тащите. Да, да. Сюда положи, под кофту положи. Малик, не выступай, решай. Я вижу, ну на вон, мне все равно, что я жадно. Оставьте, если мы потом. Запас беды не чини, сберегай. Вот так мы с вами мы забогатеем. А то я заберу. С тобой забратеешь. Забратеешь. Они убытки. Нике суды платье. Скажи, жениться. Потом меня да. Она все платье нечто, что-то там. Да мы утопы ящи. А он будет валяться, зачем? Так одного деда, ты что? Все, дальше второй я съем. Корова я съем. Молодец. Молодец, свою сумку. Просяч. Я-то видела бутербродик, милый мой. Просяч. Что ты хочешь, Ася? Бусину. Что хочу дома, скажу, что хочу. Вы что, прямо сейчас хотите? Халя пея. Кадышева. Не, я кадышу считаю. А тебе дело, замолчи, ради бога, хоть 5 минут. Что на тебе?